Восточные облака. Идут, идут небесные верблюды, по синеве вздымая дымный прах, жемчужин слез, сверкающие груды, несут они на белых раменах. Вечерний час по розовой пустыне, бесследный путь оставив за собой, к надзвездной Мекке, к призрачной Медине, спешат они, гонимые судьбой. О, плачьте, плачьте, счет ведется строго, и стают дни, как утренний туман, но жемчуг слез в сокровищницу Бога перенесет воздушный караван. Вечер в горах. За нами месяц, пред нами горы. Мы слышим море, мы видим лес. Над нами вечность, где метеоры сгорают, вспыхнув во мгле небес. Темнеет вечер, мы ждем ночлега, мы ищем счастье, но счастья нет. Слабеют кони, устав от бега, бессильны грезы сожженных лет. Ленивым шагом мы едем кручей, над нами гаснут уступы гор. Мы любим бездну и шум могучий родного моря, родной простор. Уж близко-близко, уж манит взоры огней селенья призывный свет. За нами месяц, пред нами горы. Мы ждали счастья, но счастья нет. Утро на море. Утро спит, молчит волна, в водном небе тишина, средь опаловых полей очертания кораблей. Тонким облаком видны из туманной белизны, и как сон, неясный сон, обнял море небосклон. Сферы влажные стеснил, влагой воздух напоил. Все прозрачней, все белей очертания кораблей. Вот один, как тень, встает, с легкой зыбью к небу льнет. Сон пловцов так странно тих, лики бледные у них. Кто они, куда плывут, где воздушный их приют? Тень порвал туман завес, дня не любит мир чудес, вширь раздался небосвод, залила пена вод, и виденья корабли смутно канули вдали. Настурции. Песня без слов. Розоватым пламенем зари засветился серебристый вал. Спишь ли ты, единственный, смотри, как на море ветер заиграл. Как цветы настурции, будто сон, обвели стеклянный мой балкон. Чтоб качаться тихо и висеть, и сплетаться в огненную сеть. Я смотрю сквозь зелень их листов
на свободу ветра и волны, и поется песнь моя без слов, и роятся сказочные сны, и мечты нездешней красоты обвивают душу, как цветы из крови и огня, как видение царственного дня. Ангел ночи, мне не надо наслаждений, мимолетной суеты, я живу среди видений, очарованной мечты. Только ангел темной ночи светит к ложу моему, я замру, вперяя очи в неразгаданную тьму. И с тоской неутолимой в полусонной тишине кто-то близкий и любимый наклоняется ко мне. Я шепчу ему с тревогой: «Сгинь, ночное колдовство! Ангел ночи, ангел строгий, бдит у ложа моего!» Но в смущении бессилия чистый ангел мой поник, и трепещущие крылья закрывают бледный лик. Пробужденный лебедь, и дрогнет лебедь пробужденный, моя бессмертная душа. Страдала я, и не был ты со мной, я плакала, ты был далеко, уныл и сер лежал мой путь земной, я изнывала одиноко. Те дни прошли, не все мы рождены для подвига самозабвенья. В моей душе такие дышат сны, такие блещут откровенья, что самый мир, что самый круг земли, замкнутый небом, кажется мне тесен, и нет границ для грез и песен, для звуков, тающих вдали. Страдала я, когда ты был далеко, я плакала, что нет тебя со мной, и в жизни я избрала путь иной, чтоб не томиться одиноко. В иную жизнь, к иному торжеству, расправил крылья лебедь пробужденный. Я чувствую, я мыслю, я живу, я властвую душой непобежденной. То с бурями, то с лунной тишиной безбрежный путь раскинулся широко. Я не ропщу, что нет тебя со мной, не плачу я, что ты далёка. Мой замок, мой светлый замок, так велик, так недоступен и высок, что скоро листья повелик ковром заткут его порог, и своды гулкие паук затянет в дым своих тенет, где чуждых дней залетный звук ответный рифмы не найдет. Там шум фонтанов мне поет, как хорошо в полдневный зной, взметая холод вольных вод, дробится радугой цветной. Мой замок высится в такой недостижимой вышине, что крики воронов тоской не отравили песен мне. Моя свобода широка, мой сон медлителен и тих,
и золотые облака скользя плывут у ног моих. В белую ночь все спит или дремлет в легком полусне, но тусклый свет виденье гонит прочь. Тоска растет и грудь сжимает мне, и белая меня тревожит ночь. Смотрю в окно, унылый жалкий вид, две чахлые березки и забор. Вдали поля, болит душа, болит, и отдыха напрасно ищет взор. Но не о том тоскую я теперь, что и вдвоем бывала я одна, что в мир чудес навек закрыта дверь, что жизнь моя пуста и холодна. Мне тяжело, что близок скучный день, что деревцам желтеть не суждено, что покосился ветхий мой плетень, и тусклый свет глядит в мое окно. Ляг, усни, забудь о счастье, кто безмолвен, тот забыт. День уходит без участия, ночь забвеньем подарит. Под окном в ночном молчании ходит сторож, не стуча. Жизнь угаснет в ожидании, догорит твоя свеча. Верь, не дремлет провидение, крепко спят твои враги. За окном, как символ бденья, слышны ль тихие шаги? Да в груди твоей измученной не смолкает мерный стук, долей тесную наученный сжатым холодом разлук. Это сердце неустанное трепет жизни сторожит. Спи, дитя мое желанное, кто безмолвен, тот забыт. Нерида, ты пленница жизни подвластная, а я, Нерида, свободная, до пояса женщина страстная, по пояс дельфина холодная. Любуясь на шире раздольные, вздымаю вспененные волны, желанья дразню недовольные, даю наслажденье неполное, и песни моей истомленные в исканьях забвения нового. Пловцы погибают влюбленные на дне океана лилового. Тебе упоение страстное, мне холод и влага подводная. Ты пленница жизни подвластная, а я, Нереида, свободна. Саркофаге. Мне снилось, мы с тобой дремали в саркофаге, внимая, как прибой о камни бьет волну, и наши имена горели в чудной саге двумя звездами, слитыми в одну. Над нами шли века, сменялись поколения, нас вихри замели в горячие пески, но наши имена, свободные от тленья, звучали в гимнах страсти и тоски. И мимо смерть прошла, лишь блеск ее воскрыли, мы видели сквозь сон, смежив глаза свои. И наши имена —
струя дыхания лилий, цвели в преданиях сказочной любви. Восходит месяц злоторогий, и свет холодный, но живой, скользит над пыльной дорогой, над побелевшую листвой. Колосья клонятся дремливо, о сон, желанный мир пролей. Слети, как радостная дива, на ширь взволнованных полей. Обвей прощением и забвением мои отравленные дни и благодатным дуновеньем ресниц воскрылия сомкни.